Всем привет! Вы никогда не задумывались, почему дружба иногда заканчивается не ссорой, а молчанием? Без последнего сообщения, без объяснений, без «давай поговорим», просто в какой-то момент вы больше не пишете друг другу. И вроде бы ничего не произошло, но ничего и не осталось. Не всегда есть виноваты. Просто многие привыкли думать, что если дружба закончилась, то кто-то точно обязательно будет виноват в этом. Но иногда просто никто не хочет делать больно специально, никто не хочет уйти, просто типа просто люди становятся разными, у них разный характер, разные хобби, и ихние пути расходятся. Но опять же в этом никто не виноват. Иногда дружба не заканчивается, она просто изнашивается. Типа, когда ты понимаешь, что тебе нужно ответить, но тебе очень хочется этого делать. И это не то, что тебе лень, ты просто тебя не тянет к тому, чтобы общаться с этим человеком. Когда разговоры становятся короче, когда смешно, а больше не смешно. И ты не злишься, ты просто устала. Мы боимся говорить честно. Часто молчание появляется, потому что мы не умеем говорить «мне сейчас сложно», или «я меняюсь», или «я не хочу разговаривать», или «поговори со мной наоборот». Мы боимся обидеть, боимся выглядеть неблагодарным и выбираем самый безопасный способ – тихо исчезнуть. На самом деле молчание это нехорошо, потому что одному из вас будет отлично, а второму будет думать, что не так, я что-то сделал не то и так далее. Также очень часто бывают люди, которые тупо на этап. Это как дружба на детство, на переезд, на тяжелый период, на школьное время и так далее. Когда этот этап заканчивается, простите, мне очень хочется пошутить несмешной шуткой. Когда этот этап заканчивается, это звучит, как будто это срок годности заканчивается у дружбы. Простите. И когда этот этап заканчивается, люди не становятся плохими, они просто больше не совпадают. Молчание — это не всегда равнодушие, это форма прощания. Если у вас есть человек, с которым вы больше не общаетесь, но внутри осталось тепло, значит, эта дружба была настоящей. Даже если она закончилась без ссор, без точек, просто на паузе, которая стала навсегда. Спасибо, что побывала здесь. Это были ночные разговоры. До следующей встречи. Всем пока. А также, пользуясь удобным случаем, хочу пропиарить 3 своих телеграм-канала. Первый про жизнь. Тут посты о психологии, мои фоточки, мои видео и так далее. Второе — это про уход за собой, косметику, здоровье и так далее. И третий творческий телеграм-канал про рисунки, там поделки всякие, туториалы и так далее. Всех люблю, всех обнимаю, всех целую. Пока-пока.